Большой праздник для поместной церкви. Через несколько минут один брат, извините, что я спину, один брат и четыре сестрички войдут в воду в Аптистерия и будут перед всеми нами, перед миром, перед всем миром, перед небом исповедовать свою веру в Господа Иисуса Христа. Пять душ. Пять душ, спасенные, помилованные Иисусом Христом. Это много или мало, скажите? Как хотелось бы, чтобы было 35 человек, 45 человек, да? Пять душ. Некогда Иисус Христос сказал, радости на небесах более об одном грешнике, кающимся, нежели о 99 псевдоправедниках, не нуждающихся в покаянии. Каждая душа для Бога драгоценность. Опять душ. Это много. Это много. Это радость великая для нас. Они стоят в белых одеждах. Это одежда праведности Иисуса Христа. Одежда святых. Весом белый чистый, символизирующий чистоту во Христе Иисусе. Когда грешник кается в своих грехах, Господь его душу погружает в тело церкви. Это явление называется крещение Духом Святым. Ибо понятие крещения, греческое слово баптиза означает «погружаю, окунаю». Господь погружает эти души в тело Вселенской церкви. А для того, чтобы стать членом поместной церкви, нужно совершить водное крещение. И мы это совершаем. Друзья дорогие, это заповедь великого Бога Иисуса Христа. Перед своим Вознесением на небо Он дал апостолам великое поручение. Почему мы крестим? Потому что мы послушные дети Божьи и исполняем Его великое поручение. В изложении Евангелиста Матфея, 28 глава, с 18 по 20 стих мы читаем. «И приблизившись, Иисус Христос сказал им, «Дана мне всякая власть на небе и на земле. Итак, идите, научите все народы, крестя их во имя Отца и Сына и Святого Духа, уча их соблюдать все, что я повелел вам, и все я с вами во все дни до скончания века. Аминь. Аминь. Друзья дорогие, Аминь. Иисус Христос есть Бог всемогущий. Он есть Царь Царей и Господь Господствующих. И Он акцентирует наше внимание. Мне, Иисусу, принадлежит всякая власть на небе и на земле. Кто может ослушаться повеления царя? Это чревато. Проявить непослушание словам Господа Иисуса Христа, который умер на Голговском кресте в страшных мучениях. Умер, погребен и воскрес для нашего оправдания. И Он дает, воскресший Иисус, перед Своим вознесением, вот это великое поручение. Идите, научите. Мы свято следуем Его заповеди, Его завету. Мы научили. Состоялись 9 бесед, когда мы братьям и сестрам, брату и четырем сестричкам излагали азы священного писания. Мы говорили, что такое Библия, что такое священное Писание, как оно дорого для нас, это инструкция жизни. Мы говорили о спасении, мы говорили об Иисусе Христе, мы говорили о Троице, мы говорили о крещении, мы говорили о, о грядущих временах, и они научены научены, хотя мы постоянно повторяем, что христианская школа никогда не останавливается. Аттестаты мы не выдаем об окончании этой христианской школы, христианского научения. Мы каждый день приближаемся к познанию Иисуса Христа через священное писание, через молитвы, через хлебоприновление, которое мы будем исполнять скоро, тут же, в этот же, в это же утро, и постоянно мы молимся, молимся, мы прославляем Господа. Мы должны не забывать этого. Друзья, дорогие, мы крестим, потому что это заповедь Святого Бога. Мы крестим, потому что сам Иисус Христос совершал водное крещение в водах Иордана от Иоанна Крестителя. И проложил нам путь для всей земли. Друзья, дорогие, это не баптисты придумали. Это заповедь. Повеление Иисуса Христа. Он проложил нам путь, как должен жить в этом мире каждый человек. Он должен покаяться и он должен совершить водное крещение. Что означает? Что означает? Что означает? И дальше, дальше мы говорим, что это заповедь Иисуса Христа. Это делали апостолы. И в день Пятидесятницы, 50 на 50-й день после воскресения Иисуса Христа, родилась церковь Христова. И апостол Петр говорит прекрасную евангелизационную проповедь. О чем она? О смерти и воскресении Иисуса Христа. И закончил свою проповедь словами, вам нужно покаяться. Покайтесь и докрестится каждый из вас во имя Иисуса Христа для прощения грехов. И получите Духа Святого. Получите Духа Святого. Кто может креститься? Кто может креститься, друзья, дорогие? Великое поручение в изложении, в изложении евангелиста Марка звучит следующим образом. Христос говорит, итак, идите и проповедуйте Евангелие, проповедуйте благую весть, идите и проповедуйте Евангелие по всему лицу земли. Кто будет веровать и креститься, спасен будет. Кто не будет веровать, осужден будет. Итак, что должно произойти с человеком, чтобы он совершил Водное обещание, чтобы он был спасен. Друзья, дорогие, он должен услышать Слово Божье, ибо вера от слышания, а слышание от Слова Божье. Он должен принять и согласиться со Священным Писанием, что все люди грешники, все до одного негодны, и он должен покаяться. Господь, в свою очередь, дает такому человеку рождение свыше. Дух Святой, третья личность Божества, поселяется в сердце такого человека. И после этого он задает вопрос, что он лежит мне делать дальше? Исполни повеление Божье. Вступи в завет с Господом посредством водного крещения. Что означает водное крещение? В изложении апостола Петра, 1 Петра 3.21 мы читаем. Крещение не плотской нечистоты, а мытие, но обещание Богу доброй совести. Друзья дорогие, наши брат, брат и сестра не обещают безгрешную жизнь. Это невозможно, потому что по своей великой премудрости Господь оставляет в нас греховную природу, но дает великого помощника Духа Святого, благодаря которому мы способны жить доброй совести в мыслях, в делах поступках, в жизни, благодаря Духу Святому, мы можем оказаться верными Иисусу Христу. Напоминание Господне – это не плотской нечистоты омытия. Друзья дорогие, многие люди на праздник крещения, даже в проруби, в бывшие времена, когда были лютые морозы, все равно в прорубь лезли и говорили «Что вы делаете?» От грехов омываемся. От грехов омываемся. В чистый четверг перед Пасхой то же самое. От грехов омываемся в воде. Бог через, Евангелие, через, через пророка Иеремии еще за 750 лет до Рождества Иисуса Христа разрешил этот вопрос. И говорит, если бы ты умылся мылом и много употребил на себя щелоку, все равно нечестие твое я вижу отмечено оно передо мной. Каким порошком, каким тайдом, каким щелоком вы можете омыть нечистоту своего сердца? Ничем! Только покаяние, только замена сердца злого, черного, ненавистного. Господь производит эту бескромную операцию. Чудесная операция в момент покаяния. Господь вынимает из груди грешника сердце черствое, ненавистное, противящееся, бунтарское сердце и вкладывает туда. Бесплатно, бесплатно производит эту операцию, вкладывает в сердце мягкое, новое, плотяное, способное любить Бога, способное исполнять Его заповеди. Это и есть рождение свыше. Итак, первое, что, мы, что, что означает водное крещение, это не плотской нечистоты, а а обещание доброй совести. И второе, и второе, если мы обещаем, если мы обещаем, что мы должны следить за этим и помнить, помнить обещание свое. И второе значение водного крещения, послание к римлянам, 6 глава, 3 стих. Неужели не знаете, что все мы, крестившиеся во Христа Иисуса, в смерть Его крестились, в смерть Его погрузились? И мы всегда напоминаем всем нам, что это Священное действие водного крещения — это торжественные похороны ветхого человека. Вода символизирует могилу, могилу. И когда сестры и брат будут погружаться под воду, то они всему миру будут свидетельствовать, что они верою соединились с живым Богом Иисусом Христом. В чем соединились? В Его смерти в Его погребении, в Его воскресении и в дальнейшем и вознесении. Под воду погружаясь, мы свидетельствуем, что мы умираем для этого мира, для страстей этого мира, для соблазнов этого мира. И выходя из воды, мы заявляем, что мы живые, воскресли вместе с Иисусом Христом для новой жизни, для новой жизни. И Господь хочет, чтобы мы были Его свидетелями. Когда сойдет на вас Дух Святой, вы будете мне, Иисусу, свидетелями по всей земле. По всей земле. Ибо вы получили эту силу для свидетельства для распространения благой вести сначала в своей семье, среди соседей, на этой улице и всем людям, с которыми вы встретитесь в этой жизни, вы должны неустанно свидетельствовать. Ибо апостол Павел в 10 главе Римлянам сказал, если устами твоими будешь исповедовать Иисуса Господом, а сердцем твоим веровать, что Бог воскресил его из мертвых, то спасешься гарантированно спасешься. Ибо сердцем веруют к праведности, а устами исповедуют к спасению. Друзья дорогие, поэтому пусть Господь благословит вас. Не просто выслушать эти слова, чтобы они стали частью вашей жизни, чтобы вы любили Иисуса Христа, а не читая священное Писание, пропуская святые собрания, не участвуя в хлебопреломлении, не участвуя в молитвах вместе, совместно с церковью, вы никак не достигнете этого. Поэтому вам великое пожелание. Любите Господа, и у вас все получится. Слава ему, аминь. аминь. Слава Господу. Первопроходец, брат. Расскажет все, что. Тишина, тишина, слушать. братья та сестры, брат на церква Когда церковь видит молодого брата, то она видит не просто брата, а мать служителя. Ти Вы відповідальність? эту Так, розумієш. Брати та сестры, вы чули? Да, Дорогий брат, вы верите, что Иисус Христос є сын Божий? Верю. По заповеди Божьей, по вине Твоей, пришли Тебе Илья, Отца, Сына и Духа Святого. Аминь. Аминь. Хорошо. Как хорошо? <tomar> <-pushim> Yo, Колись ми Сьогодні ми тут Розумієш Сестра, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий? Вірую. По заповіді Божої, по вірі твоїй, лишу тебе я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.

Ти її можеш направити для слави Божої. Дорога сестричка, ти віруєш в Ісус Христос, і Син Божий. Віруй. По заповіді Божій, по вірі твоїй, кричу тебе ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Амінь. Миколаївна, як для нас прикладом, що можна в житті загубити все. Але отримати найбільше це віру в Господа Ісуса Христа. Дорога сестра, ти віруєш, що Ісус Христос є Син Божий, По заповіді Божій, по вірі твоїх хрещу тебе ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Холодно, по-каждому. чего? Мой І Олексіївна є нагадуванням нам Божої милості, що ніколи не пізно прийти до Господа. Здравствуйте, сестра. Ти віруєш, що Ісус Христос є Син Божий. По заповіді твої, по заповіді Божі, по бо вірі твої, тебе ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Тобі за цю можливість звершити це служіння. Слава тобі за наші братик, тобто, братика і сестричок, за те, що ти любиш нас, за те, що ти даєш нам можливість бути на цьому місці і славити тебе нашого Господа. Слава тобі за те, що відкрився ти нам сині своєму нам впевненість, що ми будемо з тобою на небесах, і ми, Боже, слава тебе, благослови, Боже, почув наші молоді, прослався во всьому нашому житті, наш незмінний, любящий Бог, Отець і Дух Святий. Амінь. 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 Друзі, дорогі, плавненько переходим в зал.